Мы с мамой приехали домой. Я немножко поспал дома. Полежал, сделал час. Вовремя приехали. Вот. И вдруг после такой жары полился сильный дождь, но без грома. Дорогие друзья, я снимаю вид из балкона. Послушайте этот летний дождь. Такой дождик прохладненький, освежает. Дорогие друзья, дождик нужен, необходим, чтобы питаться после дождя. Дождик очень пьет, дождик очень надо, дорогие зрители. Это же лето, дорогие друзья. Вот. На этом у меня все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх и лайки на ютубе. Не забывайте посмотреть мои другие видео. Пишите мне комментарии, как в моем видео. Всем пока!